Как же, друзья, выглядит рэперный маячок? Вот такая вот штучка сделанная. А вот здесь клейкая лента. Возьми, пожалуйста. И вот мы ее ставим. Раз. И видите, да? И луч сразу бьет и показывает, на каком уровне ее нужно обрезать. Далее берется просто ножичек и обрезается вот так. Все на самом деле настолько просто, что вы точно это можете сделать самостоятельно при желании. Только почему-то желание это в большинстве случаев ни у кого не возникает. Когда ты посмотришь, в каком состоянии все это нужно выполнять, да, весь мокрый, как говорится. Поэтому лучше заплатить деньги и получить результат. Главное, чтобы он был хороший. Вот так вот, друзья. Все подробно только на нашем канале.